Программа доступна и чьей-то памяти, Регистр. Мы можем к то рисовать, Можем. другое дело, не везде, допустим, можем записывать информацию, что ПЗУ мы можем это считывать. Возможно, считывать и записывать. Но тут у нас не нужно. Наоборот, программа доступна то есть это тоже было.

Роль интерфейса, при всем, так вроде бы его значит, что все, все эти отдельные компоненты объединяются в, в единую систему. А в вот сути -то дела, только передача данных, вот только функциональный план между микропроцессором и запоминающим устройством, между микропроцессором и периферийным устройством. Все остальные действия происходят в собственных микропроцессорах и в этих перифериях. Другое дело, что мы тут допускаем, что это информационная администрация, электрическая, конструктивная и 3, 4, 5, 5, 6, 10, 10. так далее. Вот так вы можете делать только передачу. Это понимаете, как это? В человеке нервная система, да? У вот, него есть микропроцессы мозг постоянно, без и так далее. Есть периферийные устройство, и дальше. Мы там нервные И вот вся эта нервная система, информация передается либо процессору, либо вот же сторона, в которой идет виде разработка интенсивности. А обмен данными в микрофасциальных как управление, так и измерение данными действительными, может произвести четыре основания. И вот эти способы тоже будут переданы. Ну, Первое. Программа. Инициатор микрофасции. Обмен может происходить в любой момент времени соответствует программой ПЭО. Тоже много программы вводить. Программа обеспечения. Вот в данном случае, когда я читаю лекцию, вот я соответственно логика материала вам информацию выдаю. Вот, вот пример. Второй способ. По опросу флаг. Инициатор опять же Но обмен может происходить, когда периферийное устройство готово к обмену. В любом случае. Для определения этого состояния периферийного устройства Микропроцессор опрашивает его вид, или говорят флаг. Готовность, который, мы ну, напоминаю, должен находиться в литичном состоянии. Вот что Последний устанавливается автоматически. Автоматически действует аппаратность. То есть самим устройством. Когда внутренний процесс закончились, и устройство готово к обмену. Вот флаг он может быть двух типов. Как всегда. Либо он флаг говорит, либо я занят. Тогда, когда внутренний процесс идут, он, допустим, в единичку установит. Либо он говорит, я выполнил. Тогда, когда он занят, мы разберем. А когда выполнен, тогда занят. Просто вот я э, дал рисунок, чтобы все нарисовали. Это я окрашиваю флаг, А вот кто не нарисовал, у него вопрос. не нарисовал. А когда нарисовал, он него автоматически как бы. Может флаг можно будет, да? Можно продолжать. Вот то же самое. Тут, тут ничего нового. Или вот так. i don't know